Всем привет! Сегодня мы решили послушать в очередной раз Джизуса, и трек называется «Ветер моих перемен». Вот так, ничего, музыка сразу пошла хорошая. Не знаю, как слова, но музыка хорошая. Ветер моих перемен, не позволь ступить назад. Я хочу увидеть жизнь, но ты мне не даешь ни повода. Увези меня туда, где я не буду больше ждать. Покажи мне эту жизнь, подари свою свободу. Ветер моих перемен, я открыл свои глаза. Покажи мне эту жизнь, дай хотя бы один повод. Нету сил чего-то ждать, и нету смысла больше ждать. Я хочу увидеть жизнь, где же ты, моя свобода? Вот Джизус все-таки молодец. Вот мне кажется, он вот один из тех, который особо не сильно бежал за толпой, а творил свою музыку и продолжает творить. И она такая достаточно приличная. Что же даст им их семья, когда семья у них пуста? Их слепота передается из поколения в поколение. Их не учат ничему учителя, их провал в том, что они уповают в интернете на лень. Молодец. Вот, друзья мои, когда кто-то сидит в интернете, другой творит и делает себя, вот я бы так назвала. Вот Джизус, для тех, кто не слушал то, что я говорила, пока слушала музыку, повторяю, вот Джизус для меня один из лидеров, в общем, тех, которые творят такую музыку, которую хотят, не подстраиваться под толпу. И ему есть что сказать. Вот если вы заметили предыдущие треки, которые я тут слушала совсем недавно, я очень многим говорила, что вот ну не о чем вот вообще, то есть поют, а о чем сами не знают. Вот здесь как бы есть что сказать, есть послушать и музыка, и смысл, и хорошие слова, хороший смысл. 5 поставлю Джизусу только за то, что он есть. Всем пока.